Надежный чекист и преданный коммунист нашел приют в России. Экс-мэр во Владимир Проценко, сдавший город сепаратистам, оставил с носом украинское правосудие. Сразу же после освобождения из СИЗО он собрал свой чемодан и прямиком в Россию. До судового заседания не появился выправданный теперь уже Проценко. Не появились двое защитников чекист украинских силовиков переиграл. Эксклюзивные подробности только в секретных материалах. Дня не проходит, чтобы мэры-сепаратисты и чиновники режима Януковича не обводили вокруг пальца украинских силовиков или откровенно покупали их. Для меня это коммерческий проект. Из свежих побегов из Украины в Россию пример экс-мэра Дебальцева Владимира Проценко. Я не исключаю поворота событий в данном русле. Он почти год отсидел в СИЗО по подозрению в проведении референдума о создании террористической организации ДНР. Вот то самое решение сессии Дебальцевского горсовета, которое мэр зачитал перед депутатами. А вот что Проценко заявлял представителям ОБСЕ. На самих заседаниях перед подчиненными он сидел рядом с казачьим атаманом Казицыным. Задержали Проценко в январе 2015-го украинские силовики. Почти год он провел в СИЗО. Затем последовал суд в Константиновке, который вынес ему оправдательный приговор. Основная причина – отсутствие доказательной базы. Из рук вон плохая прокурорская работа. Доказатель деле нет. Со стороны защиты было предоставлено 4 свидетеля, которые заявили, что Проценко является патриотом Украины. Адвокаты Проценко откровенно смеются над прокурорами. То видео, которое находилось в материалах уголовного проводжения содержала фотографию Павла Губарева, расстрелянные бронетранспортеры под Волновахой и не какие-то 100 тысяч долларов, которая абсолютно не имеет отношения к Проценко Владимира Васильевича. Вы удивитесь, но в деле даже не было выступлений Проценко на сессиях, которые мы показали в этом сюжете. Я думаю, это не было и оригиналов решения о проведении референдума и признании ДНР. Они даже не предоставили заверенной копии с оригинала, они предоставили фотокопию с копией. Киевская прокуратура подала апелляцию на решение суда первой инстанции. Но где находился после освобождения Проценко, никто не знал. Там не обвинувачен, я не сопоходжен на вину. Вы не пропускаете такую возможность, что он просто втечет на ту же оккупированную территорию, в России. Можливо. Часть Нардепов написала письмо обращения главе Высшей квалификационной комиссии судей Сергея Казьякову с требованием наказать судью оправдавшего мэра сепаратиста. Первое заседание Донецкого апелляционного суда состоялось без участия Проценко, двух его адвокатов. І навіть прокурора обвинителя До судового засідання не з'явився виправданий тепер уже Проценко. Не з'явились двоє захисників. Слідуюче засідання назначено на 15 марта, але судді не знають, де зараз знаходиться мер многострадального Дебальцева. Захисник, наскільки мені відомо, говорить, що у нього немає зв'язку, з ним він не знає, де перебуває Проценко праценко. Один із адвокатів Проценка підтверджує цю інформацію. Причина неявки мне неизвестна. За неделю, где-то до этого 7-8 дней, связь с Проценко была потеряна. Телефоны перестали отвечать. Вот так многолетний коммунист обвел вокруг пальца украинских силовиков. Он имеет право пересекать границу. Он имеет право пересекать границу. И имеет право, допустим, доехать и на территорию ДНР условно. Но в случае, если у него есть пропуск. Условно имеет. В присутствии журналистов секретных материалов адвокат набирает процентка и членов его семьи, но все телефоны молчат. Это я набираю жену процентка. Сейчас набираю сына. Второй телефон сына. А вы самого подзащитного. В этой истории вся беспомощность и продажность украинской силовой машины. А сколько таких, как Проценко, по-тихому выходят на волю, выяснить практически невозможно. В СБУ засекречивают эти данные, тем самым подтверждая информацию, что амнистия боевиков и сепаратистов фактически уже началась. Поэтому не удивляйтесь, если увидите на улицах Киева какого-то мэра, встречавшего с хлебом, солью два года назад российских диверсантов и ряженых атаманов. Все те люди, которые развязали военные действия у меня в городе, на самом деле они ходят и гуляют в Киеве.